Вкусного всем раки пол или по-каджунски – традиционное блюдо Нового Орлеана, распространенное по всему югу Соединенных Штатов. Каджуны, потомки французских поселенцев Америки, создали свою, не похожую на другие кухни, кулинарную пытку. У нас есть ряд рецептов из их кулинарной традиции. А в этом блюде невероятно ароматно. Сочетаются и раки, и овощи, и мясные продукты, которые в процессе обмениваются вкусами друг друга, превращая это блюдо в полноценный ароматный и необычайно вкусный обед или ужин. Ингредиенты в конце видео и в описании к нему. Все будет происходить в одной кастрюле, и это будет варка. Нагреваем литров 5 воды соленой, грамм 100-120 соли. Вообще, в идеале это куриный бульон из костей. Но варить бульон было не досуг, поэтому добавляем сухой куриный бульон из расчета на 5 литров. Далее пошли специи и их будет много. Знакомые нам лавровые лист парочку, кориандр молотый пол столовой ложки, черный молотый перец пол столовой ложки, душистый перец зерен 6. Это все знакомые нам специи при варке раков менее знакомые – гвоздика пол столовой ложки, треть ложки каенского перца или молотого чили. По традиции раков по-каджунски, а это блюдо имеет и такое название, перца необходимо не менее столовой ложки. Но мы сделаем щедрее. Столовую ложку зерен горчицы или молотой горчицы. До столовой ложки укропа, орегано и тимьяна по пол столовой ложки порошка молотого чеснока и лука и пол столовой ложки паприки. Специй много, но в США они, как правило, продаются вместе под названием смесь для варки раков, крабов и креветок или затранийская смесь. А чтобы создать настоящий луизианский вкус, они необходимы. Ну, плюс минус. Теперь необходимо, чтобы эта смесь соединилась с ароматами и вкусами. Проварим минут 10-15. Далее продукты посерьезнее. Картофель грамм 400. В идеале красный, не разваривающийся. Нарежем и добавим кулину. Кукуруза пару початков. Куда же в Америке без кукурузы? Нарежем на три части каждый початок и туда же в бульон. Красный сладкий перец, одного будет достаточно. Нарезали крупно и добавляем. Одна головка лука, хоть лук и чеснок мы добавили в виде специй у свежего другой вкус. Крупно секторами нарезали, а также 3 зубчика чеснока. Можно не нарезать. Все, это варим минут 15 до полуготовности картофеля. Многие спросят а где же раки? А то рецепт как каша из топора выходит. Скоро будут раки! Но сначала, после варки овощей, добавим столовую ложку сливочного масла. Оно помимо вкуса за счет сливочной кислоты разрушит мелкие зубчики на панцире рака. И не будут губы печь после разгрызания панцира. И лимончик, разрезав на половинки и для аромата, и для вкуса. И наконец тараки. Обязательно живые, уснувшие с прямым хвостом, не варите, можно все испортить. И вымытые, особенно если это плодовой рак. Засыпаем раков, всех их погрузим в бульон, и варим минут 5-7 кто то скажет мало но такова традиция варки раков на юге сша мясо должно быть сваренным но еще и уху да и секрет есть небольшой о нем позже а после 7 минут добавляем колбасу варено копченую В сша иногда добавляют копченые сосиски но колбаса или сосиски традиция грамм 200 нарежем кусочками довольно большими вкус не весь должен вывариться а теперь секрет, после закипания с колбасой выключим огонь и дадим обязательно, вот просто обязательно настояться не менее 30 минут под закрытой крышкой. За это время все, что мы бухнули в кастрюлю, обменяется вкусами и запахом. При подаче, как правило, бульон сливают, отбрасывая лук и перец. Остальное подают в одном блюде. За счет варки таких разноплановых продуктов все они будут иметь необычный вкус. Раки с привкусом колбасы, кукурузные початки с привкусом раков, а картофель и вовсе выиграл от всего этого. У него будет необычайное сочетание всего. Раки упругие, сочные и с совершенно необычным вкусом. И рака и сладости, и колбасы и кукурузы настоящая коржунская кухня. И необычно и вкусно! Приятного аппетита! Заглядывайте на канал Корчма, подписывайтесь и будьте здоровы!